Когда я заводила попугая, надеялась, что он будет петь красивые песни и много говорить. Но, кроме примитивных мажорных мелодий, ему ничего не нравится. И за год он выучил только одно слово. Да, напомню, Карелы сами выбирают любимые слова и звуки для воспроизведения. Можно месяцами учить его человеческим словам, а в ответ услышать невнятное. Но как бы иногда не раздражали его громкие песни и птичьи истерики, в депрессивный эпизод они мне помогли хотя бы чуть-чуть улыбаться. А какие слова говорит твой попугай? Может быть, у них есть свой список рекомендованных к повторению слов и звуков? Пиши в комментариях.